Для того, щоб виправити контури вашого обличчя, зробити ніс трошки меншим або ж вилиці більш виразними, не потрібно одразу звертатися до послуг пластичних хірургів. Правильний макіяж ось ваш варіант. Корекція обличчя це тонке мистецтво. Невже корекція обличчя настільки важлива? Важний елемент в моделіруванні лица – це підчеркнути. красоту овала лица. Какая декоративная косметика нам для этого нужна? Это темная пудра или так называемый моделировщик который имеет оттенки чуть темнее вашей кожи. Это коричневая гамма. Это не цвет румян, это не розовый, не персиковый румян. Как правило, это более матовый препарат, потому что перламутр имеет свойство подчеркивать рельефы лица. Как сгрызнуть, какие зоны на облечья на коррекции? Я покажу универсальный способ моделирования лица, который подойдет каждой девушке, каждой женщине. Первым, что необходимо сделать перед моделированием, это обязательно хорошо пропудрить участки, в котором будет непосредственно проходить моделирование. Когда вы набираете пудру, темную, моделировщик, обязательно излишки оставляем на руке. Первая зона, с которой стоит начать и которая стоит подчеркнуть, это скуловая линия. Больше ориентируемся на впадину и легенькими движениями поднимаемся на объем. Следующая зона – это боковые участки лба. И максимально увожу цвет темной пудры в волосы. Легкими движениями спускаю в зону виска, тем самым я подхожу к скуловой линии. И слегка подчеркиваю нижнюю челюсть. Чтобы носик стал ну, таким точеным, я рекомендую цвет темной пудры наносить на крылышки носа. Для того, щоб лучше нанести румяна правильній, можна собі улыбнуться в зеркало і на виступаючій участки щечки нанести румяниць. Ми, жінки, знаємо, що кожна з нас красуня. Просто не кожна вміє підкреслювати свої переваги та приховувати недоліки. Сподіваюся, наші поради стануть вам у нагоді красиво.